Да, я сам в шоке. Я сам в шоке. Вообще кошмар какой-то. Да. А ты можешь не материться вот так то Что тебя так смущает здесь? Смущает то, что какого хрена придумали такую хрень? Вот только первый раз поставил, и вот думаю, Зачем вообще и почему? Так а зачем ты туда зашел тогда? Не знаю. Вот просто попробовать, что это такое вообще. Это хрень, которую придумал российский школьник. А потом убежал в Америку. А потом убежал в Америку. Да? Угу. да? не может быть такого. Да я тебе серьезно говорю. Да? Как у вас дела вообще? Да нормально, нормально. Войну воюем вы, смотрите, подготовленный такой. Так, и я уже, я вы... уже, так сказать, дипломированный э, работник <звы> чатрулеточных, рулеточных э, чат Меня как военком усадил здесь с начала 22 -го года. Говорит, давай лови мертвые души. Вот я и ловлю, уже наблатыкался. Уже наблатыкался. Я не мертвая душа. <звы> я живая душа. <звы> Абсолютно живая. Кто, кто, кто вас подготовил? Полковник э, Шухевич Роман Иосифович. Господи. Зачем? Ну, говорит, повестки выручай. Говорит, ног у тебя все равно нет, толку от а тебя немного. Будешь в соцсетях повестки выручать. Вот тебя как зовут? А, я... а вас как? Степан Андреевич Бондаренко. Подполковник Бондаренко. А, Степан. Степан, здравствуйте. Меня Павел зовут. Павел, пишем. Павел. Павел. По отчеству. Николаевич. Колевич. Николаевич. А, да, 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 я неправильно Николаевич. Николаевич. Отец Николаевич. Ну что, бывает. Я думал, Коля у тебя папа. А он у тебя Николай. А он у тебя Николай. Николай, Коля. Николай, Коля. Так я же говорю, Колевич. Ну, Николай. Паша Колевич. Да, да. да, Паша Колевич. Да, да. да, ну вот видишь, а ты, а ты споришь со мной. неразумный. не нет, нет, А ты насмехался надо мной. А я вообще спорить не люблю, ты что? Я, я вообще никогда не спорю. Как грамотные люди говорят, я так и это. Ну, так Не я и говорю, Паша Колевич. Да, Паша Колевич. Можно и так. Согласен. Спасибо. А фамилия? Борис. Страусов, судя по всему. <смешки> Хорошо-то так. Как. Чайку? Не, трофейная. Кока-кола. Кока-кола. Сососова. Ну, или так у горбатого медведя холодным парадом. Так что, Паша Колевич, лет-то тебе. Годиков Бывает. тебе сколько? Что? Годиков тебе сколько, Паша Колевич? Семь. Так ты еще и молодой. Ты молодой. А, ну да. Так давай к нам в армию. Давай к нам, в армию. Давайте, а куда? Город-герой Белгород. Город-герой Белгород. Улица, улица Губкина 1, Белгородский городской военкомат. Ого, это вот так вот сейчас разрешено приглашать? Ну, закон-то разрешает, Паша Кулевич. Нет, закон так не разрешает. Разрешает вручать в социальных сетях повестки, разрешает, Паша Кулевич. Открой. Закон о мобилизации и указ президента РФ о частичной мобилизации. Паша Колевич, куда же ты? Паша Колевич. Паша. Ясно, Паша Колевич, не хочешь ты родине служить. Ничего удивительного. Рекрутинг. Эффективный рекрутинг Паша Колевичей. Та й до чого, друзі, все. До того, що, хоч там не кричать, деякі телеграм-канали і деякі московські пропагандони, що в них мобілізація йде гладко і швидко, але не так все в них гладко і швидко. І це ж не перше, ви бачите всі. Паша Кольовичі не хочуть вмирати. Бо вони чомусь думають, що за них вмирати буде хтось інший. Звісно, їх багато, звісно, їх. набереться еще не мало, но нам треба их нищити. Переключают меня российские. Добрый день. Здравия желаю. Как ваши дела? где службу ратную несете, солдатики? Что? Где службу ратную несете, солдатики, спрашиваю. Я генерал сидит. Не, ну не, при, не, не преувеличивайте, парни. Не преувеличивайте. Не, Стас, до, ты не ты дослужился я до генерала. Майор. Дважды майор. Подпол. Под так меня и называют. Дважды майор. Ну, среди своих. А вы откуда? Город герой Белгород, а вы. О, с Белгорода. Ух я тоже. Только... Правда из Белгорода? Нет, вру, конечно. Не ну вдруг. Тупой солдатик, не ну вдруг. Ну, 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 а если бы я врал, я бы сказал, ну чтобы Вот как какой ответ бы ты хотел бы от меня услышать? Вот, допустим, я из Нью-Йорка. Из Нью-Йорка, а? Нью например, сказал тебе что-то с Белгорода. А ты меня спрашиваешь, правда из Белгорода? Я говорю, да нет, я соврал, я, я, понял, я из Нью-Йорка. Я понял. Ну, честно. Да. Ну такое. Ну, придумал ты. А вы откуда? Не что вы здесь делаете? Вот таких солдатиков видите? Да нет, честно сказать, штатских, гражданских еще. Ну, мы не гражданские, да я это, тоже белый. это, это я вижу. Знаешь, а что находится на улице Губкина один? Ну то призывался, откуда? На Губкина один. Я, ну, с... С, с, рай... с районного, но я в городском работаю. С район, с район. На губке на один дорогой мой находится городской военкомат города Белгород. Mm. Mm -hmm. А где службу несешь?